Вот, ребята, И у нас то, что, блядь, наступает там, знаешь, помнишь, Новый такой год. сюжет был? Наконец-то, когда они ребята, в Запорожье а может быть едут, не наконец, и этого прошел вытаскивают целый оттуда. год. Наступает Да, Новый год, помнишь, и это хотим всё представить было? программу, Я хочу, которая короче, вот сделать называется то же самое, чтобы ты меня «Голубой вытащил. костерок». Да. Программа да, называется чтобы ты меня «Голубой вытащил. костерок». Да, у меня И просто в машина эту программу застряла. будут Чё, приходить различные звезды, не звезды, различные персонажи, не персонажи, Как ты различные. это сможешь, да? Ну все, договорились. Голубой Давай. костерок Да. будут приходить Да. различные Здравствуйте, персонажи. здравствуйте, наши дорогие. Они вообще вот в лед Вот, идут, в общем-то, сейчас да, это все шествие и начнется. Спортивный образ Будут жизни. приходить к нам гости Или как? на наш Это голубой алкогольный костерок. образ жизни. Блять, это что такое нахуй? Я вас блядь. Что произошло?